4 подстанции 220 киловольт, 44 подстанции 110 киловольт, несколько тысяч трансформаторных подстанций. И мы питаемся в основном от гидроэнергетики Ингур ГЭС и перепадная ГЭС номер 1. Эти электростанции нам выдают где-то 700 мегаватт. Но это совершенно недостаточно, потому что мы знаем, что качество электрической энергии у нас очень плохое. Напряжение меняется значительно, от 140 вольт до 260-270 вольт. Такие колебания напряжения вызывают потери у населения. И тем более вся эта электроэнергия в основном у нас в республике потребляет население 80%, 20% только на промышленные цели. И цена 1 киловатт-часа электроэнергии, которую мы получаем от Ингур ГЭС, составляет 25 копеек. Доставка же к месту потребления увеличивает это уже до рубля, а потребитель платит 40 копеек. И поэтому Черноморэнерго находится в очень тяжелом положении. Можно сказать, работает на убыток. И что самое главное, не платежи. Население, 38% граждан нашей республики оплачивают за электроэнергию. 62% не оплачивают. И вот такая ситуация. Что необходимо, на наш взгляд, выполнить по энергетике. Наша республика занимает одно из первых мест по водным ресурсам. У нас 123 рек, 5000 километров стоков. В основном это горные реки, которые обладают значительной энергетической силой. Необходимо восстановить малую гидроэнергетику Абхазии. Это и Жирхва ГЭС, Дурипш, Багнар ГЭС, Ячрик ГЭС, Гагра ГЭС, Ганахлеб, Мерхиули, Моква, Кеви, Цембрипш, Ажара. То есть очень значительное количество маленьких гидростанций, которые можно восстановить и получить электроэнергию. Ведь гидроэнергетика одна из самых дешевых и надежных, потому что реки будут течь вечно. Поэтому нам надо использовать и эту малую гидроэнергетику. Но малой гидроэнергетикой нам не обойтись. Нам надо восстановить в обязательном порядке перепадные ГЭС номер 2, 3, 4. Каждая гидростанция перепадная 40 мегаватт, то есть 120 мегаватт. Кроме этого, находящаяся ГЭС на реконструкции Сухум ГЭС надо восстановить. И этим в настоящее время очень серьезно занимаются и предполагается и увеличить эту гидростанцию на 20-30%. То есть 24 мегаватта. Самое главное, это если мы выполним вот эти мероприятия, то мы получим качественную электрическую энергию. И эти вопросы можно решить, конечно, финансированием. Это требует очень значительных финансовых вливаний. Но наша республика будет самодостаточной, если мы будем выполнять их в обязательном порядке. И кроме этого, необходимо об угле пару слов хочу сказать. Уголь Абхазии располагает запасами угля более 5 миллионов тонн. Имеются запасы торфа, мрамора, гранита, известняка, мела, свинца, разнообразных стройматериалов. В настоящее время не восстановлены мощности по добыче качественного коксующего угля. Ведь Ткварчатское, этот угольный бассейн является самым качественным, химически очень важным элементом. И на наш взгляд, восстановление этого комбината было бы очень кстати. Тем более там была Ткварчатская ГРЭС мощностью 2 по 100 мегаватт. Но она не работает. Ее восстановление этой электростанции было бы тоже значительным шагом к энергообеспечению. И в заключение хочу сказать, что
необходимо, первое, составить генеральный план энергообеспечения Республики Абхазии. Этот план должен, в этот план должен войти все элементы, и вода, и нефть, и уголь. Нефть, конечно, мы имеем также, Всевышний нас наградил запасами нефти значительными, 500 миллионов тонн по данным экспертов. Но это требует очень больших изысканий и экспертиз по экологии. Но я думаю, время будет, когда будут решаться и эти вопросы экологические. И второе. Необходимо восстановить в первую очередь перепадные ГЭС номер 2, 3 и 4. Тогда мы будем самодостаточными, и будет развитие значительное и промышленности, и сельского хозяйства. Спасибо за внимание.